Всем доброго утра. Завтрак у нас идет полным ходом. Сегодня на завтрак у нас, как называется это блюдо? Курица, короче. Не картошка с курицей, а курица с картошкой. Уха из петуха, короче. Да. Из зеленецкого уха, из зеленецкого петуха. Надо доедать, потому что холодильника нет. До обеда оно по-любому уже не выдержит. Да, да. Скиснет. Ее надо есть. Наваристый, капитально, вообще жирненький. Ну и традиционная, конечно, яичница. Только тут постарался. Зелень. Все четко. С утра у нас сегодня гости. Пришел коренной житель. Опять же, последний из магикан, я вот и говорил уже одного, Валера, вот он, как говорится, сгорел в своем доме. Несчастный случай, у него был пожар и сгорел. Вот остался Паша. Ну что, рыбалка, охота, да? Все, да. Только Ну, так. пенсию получает еще по инвалидности, пенсия у него инвалид детства. Ну что там рублей 12-15? Не больше, да. Не больше. И все. Рыбалка, охота только, да? И только для себя. Был бы сбыт, они бы могли продать, на эти деньги что-то купить, продукты, Тоже все. бензин. Да. Тоже бензин. А так у него старая лодка осталась, там от братьев, там ветерочек, допустим, ну, слабенький тоже, который жрет немерено бензина. Да, он все жрет. Ну ничего, вот выживает. Ну, картошечку там посадил где-то, что-то там в лес грибочков сходил, собирал ягод там. Ну понятно, короче. Может получится где-то там грибочков собрать. У него вообще так получилось, что младший брат был, старший брат был. Ну, В течение 2 лет, наверное, один умер сначала, потом второй умер, вот этот братья помирали. То он говорит, я ходил на кладбище, говорит, помянул туда-сюда. Нет, меня удивило то, что, говорит, выпить даже не с кем, понял. Ну, зашел такой. Ну, если Дима не пьет, значит выпить не с кем. Ну да, один что получается, грубо говоря. С телевизором, говорит, посидеть только если. Ну это точно свет по расписанию получается. Свет по расписанию, да. Я говорю, это скука, труба тут вообще для них. Да. Это есть люди, которые привыкшие к этому, получается, они живут и в ус не дуют. Вот мужик здесь живет, у него ни жены, ни детей, ничего нету, один сам на сам живет и все. Бабка живет там, ну ладно, она старенькая, да. Ну муж с женой, вот живут они, дети выросли, дети разъехались по городам, вот скотинку держат, они как бы доживают, но в паре, как бы, муж с женой все-таки. Но все равно повеселее. Вторая пара, вот муж с женой живут, вот у Димы родители как бы тоже, да. А остальные это все. А все, я уже всех 6 перечислил, Да, все, да. больше и Паша, вот и все. Что, как, ребята, вам такая история? Нет, в принципе, тут у нас таких очень много, согласитесь, деревушек. Они вымирают, они 2-3, потом старики поумирают и все. У нас, допустим, вот у меня рядом есть деревня, да, там живет один человек. И вот так же ее, ну, как бы, если есть человек, ее надо как-то все равно поддержать. Держать, да, Держать. по-любому. Как название? Ладуг. А, слышал. Вот ее надо, там тоже мужичок старенький уже. Нет? Что-то уехать, что ли, некуда. Ну, туристы-то приезжают на рыбалку. Ну наверное, так, да, туда. да. Ну так вообще. в Дома общем, остались жилые вообще. Да, да. Дачи, как бы, все равно туда приезжаешь. Все там. Это хорошая земля, урожай хороший, малина там классная. Но просто факт в том, то, что вот, поддерживают, я имею в виду. Она считается деревней, она не забыта, она не мертвая, она считается, ну, просто один человек. Не закинули это каким-то. Чаечек, вот он. Сахар. Не, без сахара. Без сахара, да? Взял червей на сегодня, может, помнишь, ну, Ну да. живой. Что, говорит, Может быть, соблазнется. не знаю, термос завариваем, не завариваем с собой. Термос не помешал бы, я так думаю. Ну, давай я сейчас сделаю хорошо. Термос не помешает по-любому, потому что в течение дня все-таки влага нужна. Какие планы сегодня? Сказал, по погоде посмотрим. Погода нормальная. Будем пробовать. Сейчас мы также начнем вот отсюда. Вот подъедем к дамбам, вверх не пойдем, там сети стоят, смысл туда Ну, идти, да. Там цеплять туда-сюда. цеплять еще, да. Мешать. Ну, возможно, они с утра убрали, потому что они сказали на день, они на ночь, скорее всего, закинули, но ладно, туда послезавтра, если... Посмотрим на дамбах здесь поблизости, если нет, видишь, воды еще очень много. Трава вся залита, где мы раньше рыбачили, вдоль травы. Вот Ну, это. кидаешь, да, зацеп, кидаешь, зацеп. Вся под водой, ну. И вся под водой, и очень глубоко как бы. Этот берег так что пока не работает, сейчас вот как раз вот эти разливы между дамбами, вот такие Ну, спасает, да, на границе течения и тиховода, вот это все такое. Будем пробовать, что. Сети не взяли, даже продольника не взял, сейчас бы поставил. А нет, очень много это. Доброе утро, Андрей. И такое, ну, доброе, О, Жука проснулся.
Так Не что спал я, скоро Жуков будет вся собрал. команда в сборе. Давай завтра опять. Падай. Сейчас чуть-чуть дай к себе прийти. Иди на речку Ну, умойся. все, друзья, встречаемся на реке. Команда уже почти в сборе. И четвертый день сегодня уже. Рыбалки третий день, а так четвертый день, да, с выездом, если так считать. Вода падает. Что, встречаемся на реке? Во, смотри, какой кабан. И нахрен сети, да, нужно? Якорек закинем. Там белый поплавок был в траве. Так, если мы не шуганули их, то сейчас должны быть спиннинг только, Андрей, побери в ту сторону. А окунь хороший, да? Смотри, стая какая. Поплапопер может сработает. О, четко встали, да, вообще на то место. Есть поклевка. Но это чуть поменьше. А, на мушку взял? Таких не берем космонавты, да? Вода забурлила аж, блин. Ну, видать, щука шуганула, может. Видишь, здесь течение, они это, как говорится, блесна легкая поднимает высоко по течению. Вот, есть поклевка. Так вроде бы повеселее, чем вчера. Не знаю, может временно. Яй-яй-яй. И ушел, видишь, да? Вовремя я с очком-то. Главный, сачок только завели и ушел, бляха. Ну, видишь, показался. Да-да-да, он в траве, в самой траве. Андрюха хотел езя, получил езя. А? Сорвался, но я успел, сачок вовремя, блин. В сачке сошел, считай. А видишь, у язя губа, вот это все такое рыхлое. И его, короче, очень сложно. Так. Все, теперь уже... Вон, обычно мы здесь вот рыбу чистим и туда. Кристально чистая вода. Вон, тут 1,5 метра глубины, вон видно каждый камешек. Вот на Илыче также вот виток Печоры. Илыч, вода чистейшая. А сама Печора сейчас вот будем входить в Печору. Сразу видно, вот это прозрачная вода, а там рыжая такая черная болотная вода, блин. Здесь бывает тоже харюс держится в жару. Вот видишь, вода красная печорская. Вот смотри, граница сразу аж видно, вот это печорскую воду красная. Въезжаем.
О, полностью грязь такая, видишь, он сразу. И все. Въехали в Печору, получается. Темнее, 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 блин. Так что вот так. Вот сделали остановочку, почистить рыбу. Вот такой вот улов на троих получается. Через одна щучка. Несколько окушков с десяток, наверное, да? И все, что ли? А, вон еще. Вон здесь несколько окуней. Получается, раз, два, три, четыре, пять, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 окуней, щучка. И вот такой вот язик. Фляжка, наверное, будет полная. За 2 дня с горем пополам фляжку набили. А, не набили еще, получается. Даже не будет фляги. Первый день был интереснее, скажем так. Поймали такую же фляжку за первый день. И пол-ведерочка еще было. А 2 дня вот вообще не клюет. Сейчас мужиков видели. С утра сплавили там. Что-то тоже 6 рыб поймали и все. Рыба есть, но она совершенно не хочет есть. Ладно, что. Сейчас пойдем мы, наверное, в деревню съездим, перекусим. И будем надеяться на вечерний клев. А я своего поплавка что-то не вижу. Сейчас посмотрим. Моща! Утопил поплавок, блин. О, братишка, ты дурачок. Заглотил до самых до кишок. Ладно, вроде получилось. Вот, друзья, смотрите, какая здоровая чайка. Она просто монстр какой-то. Во-во-во. Во-во-во, вот она какая здоровая. Это целый... Просто здоровенная чайка, вот она. Вон она какая здоровая. Увидела, что мы чистим рыбу. И говорит: мужики, давай, не жалейте. Иди сюда, накормим. Накормим. Да, чайка какая-то такая своеобразная, серого цвета. Сейчас подкормим, на прикормку. Не заметила, она как раз не туда смотрела. Иди жрать, кушать подано. Война войной, бесклёвьем. А обед по расписанию. И на обед у нас сегодня вот такая вот красота. Шашлык пережаренный. Чесночком, Геннадий, с С чесночком, с лучком. Свежие макарошки. на сливочном масле. На сливочном масле. Мясцо. Андрюха, пошли жрать. Он чуть полежит. Ладно, 7 одного не ждут, будем кушать. Пока горячий. У нас в гостях коренной житель. Угощаем немножко его. Немножко, да. Не каждый день такой обед. Ну и в целом это. Да, и все такое. Да. Ну и напиток так у нас вот 5 звезд. Нормальный такой рыбацкий.
Все отлично. Что, маленький, да? Да, Ладно. Перекусим. И на рыбалку. Что? Рыбалка продолжается. Пообедали вкусненько, плотненько. Поехали дальше. Посмотрим, что нам даст вечерний клев. Утреннего мы так и не дождались. Вся надежда на вечерний. На улице теплынь, 27 градусов, да? Вот Андрюха на север приехал. Одежда километр, наверное, да? Ну что, поймали все-таки первую послеобеденную рыбку. Это такой вот некрупный окушок. Да, заводюха, курюха такая. 100% забитая рыбой. На сети здесь рыба просто влетает. Удочка в клеточку здесь работает. 3-4 сетки коротенькие, метров по 15. Ведро как минимум утром, ведро вечером. Но на удочку здесь бесполезно что-то поймать. Мы все-таки проверили очередной раз. Прикормили, даже пытались найти плотву, потому что в этом месте плотва на сети тоже попадает. Плотву не поймали, но вот первый окунь. Не знаю, случайность это закономерность, но попробуем сейчас. По крайней мере, червя здесь нет. Может быть, и надо подцепить. Резину он у меня откусил. Сейчас попробуем добавить червя. Так, лишнюю землю можешь покидать, что мне это? Вон. Я, наверное, опять ножик оставил дома, да? Вот. Вон, поставили другую резину, на этот раз темнее, вишня. Кстати, вишня тоже неплохая расцветка для, особенно хариуса, заметил. Вот вишневая мормышка у нас тоже хорошо работает по хариусу. Здесь хариуса не будет, это точно. Здесь курья, знаменитая курья, которая богата рыбой и которую не так-то просто поймать на удочку. Здесь даже, представляешь, вот на первый лед она очень быстро, сковывает льдом ее, и видно, как под льдом ходит рыба. Ее даже с ружья стреляют, представляешь? Глушат, стреляют, достают, так, извращаются просто. Ну а что, в прошлый раз вот выпустили мелкого. Прошло 15 минут, он начал играть по верху, по воде бить уже. Но жабры повреждены, куда его смысл отпускать? Это ладно, тиховод, видно его, а на течение снесет. Я говорю, вот тоже вот эти ролики смотрел, то ли на море, то ли где-то рыбачили. Вытаскивают таких рыбин, блин, цепляют, с жабрами вытаскивают и выкидывают полностью, блин. И потом просто эти птицы рвут их на части. Смысл? Или как вот на первый лед тоже. Щучек выпускали мелких вот этих. А потом подо льдом они кверху пузом все лежат, все подыхают. Понты? Понты они получили, а что? Там некоторые даже фурами выгружают, представляешь? Я как бы сильно не замарываю. Да, когда сильно мелкая, там щука, 30-35 сантиметров я уже беру. Я понты не колочу левых, думаю, а очень вкусно она. И почему вот в магазине продаются вот такие щурята, а вообще они 25 сантиметров длиной, 20. Они где-то же ловят это в тундровых озерах или еще где-то, блин. Почему, значит, на заготовках кому-то можно там бреднями, не водами ловить, а тут на удочку попадется какой-то век и одна щучка небольшая, которая в жареном виде очень вкусная, мягонькая, и не знаю. О, видишь, вот эта плотва плесканулась выше поплавка моего. Это даже не подъязд, это стопудово плотва. Почерк вообще похожий. Но она, видишь, вот опарыш, может, как раз бы сработал здесь на плотву. Но опарыша нет. Хорошо, что ветер нас гонит туда, куда нужно. Чем ближе к выходу, тем чище вода и тем больше вероятности, что будет крупнее окунь. Дальше так было.
поклевка. О, поклевка, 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 поклевка. Такой пионерский размер, скажем так. Нет, то это еще нормально. Опа, подожди, подожди, у меня что-то походу клюет, клюет. Во-во-во-во. Он как-то держится все равно. Во-во-во. О, а. Нашли живот. Вроде бы да. Пока ты Янцкадан. Чтобы не сглазить, надо сказать Янцкадан. Надо искать этого полосатого. Чуть не сказал. Во-во-во-во-во-во. Скажи, что минуту назад, да, что такое будет, да? Никто бы не поверил даже. Этот косячок сдвинулся, пока. Я руку просунул. Ай, Нет, окунь есть везде, я тебе гарантию даю 100%. Он везде есть. Просто голодный окунь не везде, походу, блин. Да, активный, да, не активный, да. Вот косячок какой-то бодренького, вот он есть поклевки, а так... Вот. Он же ведь там, что думаешь, вот на такой акватории не было окуня, он был. Он даже пытался что-то там хап-хап делать. Грызли, что, не доехал до нас? Есть поклевка, да? И, кстати, по барабану клесна, вертушка, все начинает брать, да? Да, если он берет. Вон, смотри, вон. Только что была тишина на все, а теперь пошло. Буквально в течение 1 минуты все меняется. Переехал 100 метров буквально. Опа, смотри. Нормально, зато... О, кабан. Поплопопер? Попутер мне вообще радует, знаешь, у него мотор, знаешь. О. Ну, уже пошло веселее. Это рыбацкий работает, рыбацкий. Заметь, пока рыбацкого не глотнули, даже поклевок не было. Вот именно эта струя, вот видишь, вот, во. Опа, сход. Ну да. Стайка стоит, вот она, вот. Смотри, да? Только что сход был, вот. Смотри, Рыбацкого. Нормально, как раз такой середнячок. Вот этот, этот уже красивее. красивый вообще. Смотри, да, с утра 5 штук, и сейчас за 5 минут, грубо говоря, 20 штук уже, да? Так и есть еще. Обыкновенный крючок и резинка, и все, больше ничего. Крупнее, тоже. Каждый заброс, да, считай? Во, поклевка, во. Его надо ждать.
обязательно, его надо искать, когда попрет он, все. Ты был прав, Андрюха, скажи, у меня чуйка должен брать, вот он. И он берет. Значит, кто ищет, то всегда найдет, правильно? Он проглатывает, выплевывает. Во, сейчас успел. Во. Хороший окуня. Шестиметровка, он вообще приятно притащить. Вчера мы с Геннадьевичем именно. Они, наверное, может, от этого пенного испугались, сказали, не, мужики, не пейте. А муж от скуки решили пенного побаловаться, блин. Не то пошло. Красота, да и только. Позавчера нашли, вчера, правда, искали, что-то не получилось, да? Но вчера день отдыха был, мы больше... О, смотри, о. Вот это похоже на Печору, скажи, да? Так, подожди, мы не запутались, нормально? А, у тебя ветром сюда... Ветер немного поменялся. Опа. О, смотри, не успел закинуть второй. Вот такие окуня. Че, чем не красота? Пошла раздача энская. О, не успели свод, да? А у тебя? Ты куда закинул его? Все на месте. Нет, ты куда сюда закинул? Нет. Туда? О, уже дернул. Бывает даже вообще не шевельнешь его стоячего, да, вот он просто берет как малька, вот видишь? Блин. Ну я так думаю, минуту штук 10 точно, да? Это в одного, блин. Ну, если... О, смотри. Вот. Ну, 10 поклевок точно, может быть, не каждая поклевка это окунь, но через раз точно вот. Даже и дергать не надо, вон, пошло. Ох, ни хрена себе, вот это вес был. Ветерок, правда, наверное, шипение будет, но ничего страшного. Вы сами все видите. Вот. Опа.
работает. Ну вот, обыкновенная удочка, обыкновенный поплавок, обыкновенное грузило, обыкновенный крючок, обыкновенная микрорезинка вот такая вот на крючке прицеплена. Все. И больше ничего. Есть аттрактант, брызгайте аттрактантом. Нету, он берет и без аттрактанта. Снасть реально работает. Ну да. Обыкновенный спиннинг, и просто Андрюха кидает дальше, потому что... Покажи, я поводок даже не убираю, просто Да. сделал. Все. Петля. Вместо блесны цепляется вот такой вот петля в петлю, вот поводок, и все то же самое. Вон кусок лески, грузило, червячок, и можно просто закидывать. Ветерочек, тепло, да, кайф вообще, ни комаров, ничего, блин. Сказка, а не рыбалка, блин. Это щука. Ох, крас. Хорошая, хорошая. Наша. Наша. Все-таки взяли зубастую. Разбадывайся. Ну вот так, да, на мели считай, да? Вообще на мели 10-20 сантиметров моторка задевает. И они там вот на мели вот такие. Двоечка есть по-любому. Ну полтораха точно. Полторашка, да. Железно. Вон смотри, как взяла, чуть-чуть только. Блин, катуха. Геннадьевич, да, распечатал. Катуху, да. За всю рыбалку пока вроде сама такая, да? Смотри, какая худая. Худущая, вообще длиннющая, худущая. Ну, это не то, что озерные, да, щуки? Вообще худущая, смотри. Ну, приятно, приятно. Знаешь, приятно. Молодец. Окунь. О, у меня Окунь. кунёк. Окунь, окунь, окунек. Полосатый наш дружок. Там щука была, понял, сразу окунь. Да, ну такой неплохой окунь. На самом перекате. Это яйца там, ребята. Ладно, пусть живет, ему повезло. Вон он, Геннадьевич, Взял? капнул. Геннадий, Сейчас. капнули мы его. Не спеши. Вон он, бродяга. Прыгал, да? Прыгал. Он сейчас может еще прыгнуть. А, так, Щука. что за, я думал. На, может и щука она и была. Да. Нормально, что пойдет. Тоже канитель. Так, удочку пониже. Сейчас она от лодки шугануться может. Опа. Так и в лоб можно залететь, да? Ладно, в лоб, а если в глаз. Вот она сейчас пойдет. Опа, вот она. Борзанул. Ну, как полкилошка. Я еще хотел сказать сачок, а потом смотрю. Да ладно, я ее так вытяну. Ну да. Я так думаю, это щука, наверное. Что, бери сачок. Что, надо подальше, да? Ну, я... Или так, ладно. Язь. Язёк. Вот красавчик. На воблер. Геннадьевич, красавчик. На воблер, прикинь. Видите, ребята, не стесняется. Вот такой вот воблер, да? Серега мне башку отправлял. Вот такой. Вот здоровый, да? И на такой здоровый воблер. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Аккуратней. Есть пробитие. Собака серая. Я тоже думал, что это щука, блин. Тоже, да? Нет? Андрюха уехал. Мы с Геннадьевичем, как обычно, нашли рыбочку. Когда нашли, да, Геннадьевич? Ну куда деваться? Куда мы денемся? Не она же нас ищет, мы их. Мы ее. Язя здесь много, но язь почему-то не берет. Перестал брать, вот нет у него такого жора уже. Ну хотя, как понять, если он на такой воблер кидается, да?
нос, может, попал как-то так, конечно, я так думаю. Так. Да хрен его знает. Может, действительно уже его надо на такой приманке что покрупнее ловить, блин. Может, он на мелочь уже внимание обращает. Ну да, вот, кстати, крынки вот эти, да, головлины-то вот есть. Ага. На них пробовать реально ходить. Кто-то денек промотать. И будет классно. О, есть. На мушку. Все-таки мушка сработала у меня. Потихонечку. Такая вот акватория, заводюха такая. Рыбы здесь километр, ну, пару сантиметров с километра мы вырежем. Пару миллиметров. Да. Да, вот вечерушка, она ходит, она гуляет. Поплылось все. Машка, рыбы еще меньше было. И туда мы начинаем. Тепло сегодня, Паш. Просто тепло. Дали полоски рыбы. Ну да, сегодня нормально. Там снег за вчерашний день. Да. Ну, вчера мы отдыхали, вчера шашлыки ели. При желании, если бы рыбачить, что бы, думаешь, бы полведерочка не натаскали, когда окунь там клевал, когда мы шашлыки жарили. Да, фидер молчал почему-то, да. Что-то не то, скорее всего, не знаю, что ему надо, но... Опа, есть. Есть. Нет, щука, скорее всего, щука. Смотри, тут на приманке, смотри, на нас. Воблер работает, да? Опа. Есть пробитие. Это в танках, да, вот такая херня? Надо пробить есть. Я-то в танке как бы не маньяк, это у меня Ромка сын все в танке с детства запрещал, он тихоря аккаунты создает, играет, я запрещаю, удаляю, все. До того доиграли, что компьютер сгорел, блин. Он создает, я удаляю, блин. Я-то хотел как лучше, чтобы человек, ну, не зависал, ребенок с детства, чтобы не сидел в этих играх. А как запретить то, что я мог? Он сейчас говорит: пап, если ты бы мне не запрещал, я бы сейчас уже на таком-то, на таком уровне, говорит, был. Открыл бы канал на ютубе, у тебя, говорит, больше бы подписчиков было. Я говорю, ну, может быть, не спорю. Но на тот момент это тебе нафиг не надо было. В 2011 году купил компьютер ему, все, не слезал он с него, блин. Что, 10 лет ему было, как раз самый такой возраст был. Так, ну что, друзья, на сегодня все. На улице начало очень быстро темнеть, поклевки потихоньку прекратились. Вы сами видели, как хорошо начинался вечерний клев. И потом потихонечку перестало, но зато вон под конец подмазала вот такая щуренция здоровая, две поменьше, язёк вот такой красавчик, на воблер, кстати. Я так думаю, здесь ведерочка как минимум будет. Считать не будем, это будет долго и утомительно. Как перекидаю все ведро, сделаю короткое включение. Андрюха уже ведро рыбы засолил, да? Полное ведро? Штучек 5 еще будет. Сотку, ой, сотку говорю, 20-ку? Полную 20-ку сегодня надергал? Нет, я туда бил. А, я думал, ты сегодня полную 20-ку набил? Нет. Нет? А, та еще не полная получается. Штучек 5 влезет и полная, я уже рисовал. А, ну там штучек 6 лежало, да, раньше? Сейчас Грызла. Брат. Посмотри, что творится. Смотри, что за... Пропали-то. Вот смотри, как ловить надо рыбу, Андрей. Что, щука пошла? Да все там пошло, и щука, и ези, и все. Так что все нормально. Сейчас выгружаем ведро и посмотрим. Так, ну что, собрали всю рыбу. Получилось у нас 68 окуней, 1 язь и 3 щуки. 20-ку не набили, но полторы десятки, где-то килограмм 14-15 рыбы есть. Неплохо. Это после обеда, да, считаете? Ну,
до обеда вообще мало там было, ни о чем. Так что улов растет, и это радует. Сейчас чистка рыбы предстоит нам, а потом, конечно, ужин, отдых и все такое. Поехали. Трудиться. Побалдели, теперь будем трудиться. Да, Паша будет помогать. Затылок. Прикинь, да, шашлык второй день нас кормит уже, да? Ну, там такой шашлык динамик, что еще с мотками, я тебе скажу, он 3 дня будет кормить. Нормально все. Вот такое вот блюдо. Шашлык с машкарой, это вообще что-то с чем-то. Вон, для сравнения, вон, посмотрите, сколько здесь машкары. Это здесь вот лежал вчерашний шашлык. Ребра язя еще можно будет потом подогреть, если что, тоже поджарить. Ну, так наглядно представь, что какое отношение на лицо идет машкары. Гарнир, да, ну, это каждый глаз только. Каждый глаз, да. Ухо, нос и ноздри. Так, снимает нас вот опять вот эта камера. Большую камеру уже в 10-й раз, наверное, благополучно оставляю в лодке. Так что, ой, у меня еще и это горит, оказывается. Так, наверное, лучше видно, да? В общем, пока готовится ужин, пошел я за камерой. Фонарик, не видишь. Непорядок будет. Да, у меня есть. Он нормально. Нормально все идет. Да. Все, подскакали. Это вам не хухры-мухры. Да-да-да. Как говорится. Так, хлебушек. Идешь, Я нет? понимаю, холодно плохо, да? Но когда жара, еще хуже, походу. Блин. Сентябрь месяц, считай, да? Практически. Да. Туда не садись, вон сюда на стульчик Нож садись. здесь рядом? Сюда, Паш. Паш, на диване садись только, вот сюда. Да, вот сюда садись. Присаживайся. Вот. А потом это. Кофта черная. Опа. Так, договоримся сразу, Паш, чтобы это своими ногами пошел, чтобы тебя не несли потом, ну, хорошо? Ну, Все, так что это все в меру. Третьим не влезешь, тут тесно будет, честное слово. Да, Андрей? скормин, да? Так что рассчитывай. Не, я почему? полезет, да. Скормин. Что ищешь? Смотрю, что лежит. Хлеб вот. Вот такая вот рыбалочка. Народ, наверное, думает, опустил, поднял, отпустил, поднял, да, что вот это вот оно, Вот именно. все составляющие полностью от рыбалки. Что это, можно сказать, целая жизнь. Вкратце. Куда ушел? Постараемся, конечно, показать. Андрюха, куда ушел? Так, что? Кто за рыбацкий? Поднимите руки. Все, нормально? Ну, две. Одну-две. На сон. Паша, да? Одну-две. А что нам Андрюшка скажет? Мы с Геннадьевичем сегодня вечера проведем рыболовный. Я в углу. Ладно. Что, я не знаю, где 4-я железная. Ладно. У меня он красная, как его, стеклянная. Паш, тебе история про то, как кабанов ловил. Кабат. А? Не кабат. 0, это 4, да? Гена, салат ставь сюда. Пожалуйста, ложка моя. Еще Да, самка сви одну-две. и ичет кабан. Чтобы лежа не колбасила. Ичет кабан целый день. Понятно. А медведя добывал? Медведя какая-то давала, какая-то семянок, отлей. Большой? И че? Пивовый. Вон, железная еще одна осталась. Нет, тебе. Нет? Да где же Со стеклянной будешь? Наливай нет, уйду. Влезли нахуй, что-то мутит. Че? Я это, рыбацкий.
Так, ну что, Паш, скажи тост. Да, за друзей. Друзей, да? Хороший тост. Скучно здесь все равно, я думаю, за друзей, да, правильно ты говоришь. Много друзей у тебя вообще на самом деле? Да есть, Есть? дохуя, дохуя. Не матерись? Ну, За много, столом нельзя же материться. Ну, Ты чё? словом, Много, много. много, да, достаточно. А так, ну, с тобой общаются, на связи, Да, приезжают гости? Постоянно. Это отлично, это хорошо. Вот за друзей довольно. Друзья, это у хороший меня тост. сейчас, ну, Геннадьевич мне был другом по жизни. Сейчас ты еще мне другом стал. Представляешь, нифига себе, в какой-то глуши, в какой-то деревне за почти там 800 километров. И бедняк, да. Не матерись. Дружище стал. Лысый. Да, за друзей правильно тостик. Я поддерживаю. Первенькую, думаю, так за друзей сделаем. Налей еще стопочку. А, парням-то не налили. Да-да-да, налей его. Красненький, красненький, красненький. Ох, Рыбацкий напиток. У Геннадьевич. меня рука занята. дай ложку. Еще. Хорош, достаточно. Друзья, это ваше. Сказали, да? Коренной житель сказал, за друзей. За друзей. Значит, пьем за вас, чтобы у нашей компании друзей оставались только настоящие друзья. Ну, только настоящего, ты правильно поддерживаешь. Знакомых много, много знакомых, но друзей мало, да, согласен. В которых можно положиться вот так. Будем. Верно, верно. Чем дольше живешь, тем меньше придется друзей оставить. Хорошая вещь шашлык. Без копеек. Ну, не надо, так скажем, заморачиваться с готовкой, да? Пожарил на углях и все. Не так получилось просто, Геннадьевич, понимаешь? Нет. Ну, то, что у нас он остался Нет. в стороне. Вкусно, вкусно, Аж вкусно, фига себе. вкусно. Как не может быть невкусно? Да, потому что мы там приготовили, видишь, сразу, правильно ты сделал, сразу там заделал, все это осталось. Да, Она бы испортилась да, лето, а что? в такую жару, конечно. А с машкарой особенно вкусный, да? Заметил? Местная приправа. Ну да, типа того. Так, да? Скаляпская нотка, скажем так, Да. этому блюду. И пожарен на фоне медведя. А, сегодня у нас тоже еще щука. Я начал нагляк. Борзанул, короче, начал вытаскивать. Без сачка, без ничего. Ну, короче, ну такая небольшая, полкилошка где-то. Я ж сегодня-то, где стоял на якоре-то, что я на берег-то вышел. Кидаю, рыбачу, за спиной плескается и плескается. Я думал, мужиков сеть стоит. Потом ближе посмотрел, поплавков ничего, колев не видно. Ну ладно, думаю. И опять поворачиваю что-то туда. Вот такая глубина, трава. И видно, два езя спины из воды торчат, идут, короче, по мелководью. Я тихонько туда пришел, кидал туда вообще не такой. Глубина сантиметров 20-30, там вот из заводи. А ты сегодня знаешь, на что я поймал? На что? Вот на такой вот воблер двухсоставной от Сереги Башко. Вот такой вот воблер, хлоп, я думаю, ну щука, вытаскиваю язина, блин. Щука-то сегодня жадная брала, две штучки попалась на вертушку. Полностью заглотила. Порежь что дневно. Ну, вон, все на камеру снято. Да? На канале Кумир Рыбак, посмотри. Разве я могу врать? У меня все видеофиксация полная. Да? Конечно. Мои друзья не дадут соврать. Они вот там, по ту сторону экрана. Мгм. Вот. У тебя в детстве был фотоаппарат? Сони. Sony фотоаппарат? А, цифровой в смысле уже, да? Цифры. Ну это уже не в детстве, это недавно, знаешь, что у тебя был уже, да? Вот, а ты еще говорил, ну это же щука у тебя на 10 килограмм попалась. Ты фоткал ее? Да. Нет. Ну, видишь, я могу сказать, Я ее не фоткал. ну, скажешь, ну ты брешешь, что, обманываешь, что. Ну,
Я не брешу. А здесь уже Да, но я и не фоткал. А здесь человек показывает рыбалку, понимаешь, что не то, что как ты ее там поймал уже, там сфотографировался, а как ты ее доставал, как ты с ней боролся, какие эмоции, как она ушла и так далее и тому подобное. Как ты ее почистил, приготовил и сейчас кушаешь. Вот в чем оказывается смысл вообще вот этого всего. Ну, и Вкусная не щука, нет? Ну, Паш? и Щука вкусная? Отлично. ну и не только в этом, как бы, относительно Да, вообще были. тут не щука, а здесь какая-то... Ну, Это кабан, лось, медведь. мяу. Да не, нормально. Медведь как медведь. Просто на кабана похож. Хорошо, не няу. А что, шаурму готовят, тоже шаурму ведь кушаешь? Они с кошки же готовятся. Да, есть такой. Шаурма, от слова шарик. Этот, мне кажется, Димка тогда заготовил, кажется, с этого как раз. Собака с щенками. Иначе. А ты собаку пробовал, собачатину? Ел. Пробовал, да? Ты иначе не пробовал? Не. Я пробовал. Я ел. Я как-то... И то мне как бы, ну, обманули, сказали, типа, этот. Нет, я Бобра очень ведь долго... попробовал. Я конин- бобра съел, Я очень долго не мог конину есть, как бы, ну не привыкший такой. Но раз попробовал, а потом это начал есть. И конина, жеребец, особенно ну, молодой жеребец молочный, очень вкусное мясо. А собаку я не могу по той причине, что у меня западница была, молоденькая, 7 месяцев. И бичи у меня в деревне сожрали. Не только мы, 7 собак тогда сожрали. Я не знаю, я поймал бы, я самих сожрал бы тогда, наверное. Ну их, кстати, очень сильно Бог наказал. Очень сильно Бог наказал. Бог не фраг, видишь. Сейчас уже никого нет из них в живых. А, один еще ходит, калека. С палочкой ходит там, еле живой там, он и все. Я говорю, Бог судит. даже знаю. Остальные все. А Андрей? Кто в будке там сгорел, там, кто в доме своем сгорел, в том доме, где съели собаку, дом сгорел с хозяином вместе, да. Все такой, кто замерз, там вот, человек, наверное, 7 съели, да, вот эти собак, уже живых никого нету. Из них 5 сгорели. Не зря говорят, горите в аду, да. Ну, я плохого никого не желал, но я сказал, я пойду, если я узнаю, кто это сделал, я просто своими руками задушу. И человек мне сказал, я не буду говорить, кто это сделал, потому что я, говорит, тебя знаю, ты реально задушишь, я не хочу тебе зла, потому что себе жизнь испортишь, того не будет, говорит, ты реально задушишь. За собаку, представляете, 7 месяцев. Вот такая белка у меня, лаечка была, она уже пошла. Я покупал ее за 2 мешка картошки у промысловика, как бы паспорт, лайка, все, белка была. Полностью белая, ушки рыжие. Пошла на все. До того верно, до того преданно, до того красивая она была, хоть, ну, сучка, да? Ее поели. Ее съели, прикинь, бичи, потому что они, иди сюда, они раз шею свернули и съели, там, вот это, ей было 8 месяцев всего, блин. Она такая, ну, я так что органически, это мне перед глазами это стоит до сих пор, вот это после армейки было, как раз уже лет 20 прошло, но до сих пор не могу забыть, вот это, ну, трагедия, натуральная трагедия была. Нет, а людям поясни, почему ели-то. Есть ничего? Ну, не то, что и почему ничего, почему я ел. 90-е годы было, да, я же не ел собак тогда. Ну да. Мне тоже, я сходил в лес, поставил петли, поймал рябчика, да, картошку выкопал, на рыбалку сходил, рыбу поймал, рябчика поймал. А проще всего свернуть шею собаки, которая бегает конечно, рядом. зачем тебе в тайгу ехать, Да. если в поселке можешь все это сделать? А на пузыре у них деньги есть, они всегда пили, каждый день пили, они не пьют. Пить пьют, а жрать нечего. Вот и они начинают вот там Скотина. этой херней страдать, блин. Так что для меня это было очень горько, и навряд ли они, ну, и, конечно, если голод прижмет, там вот людей даже жрут. Я вот сейчас недавно читал, это в 73-м году, когда самолет в Альпы-то упал, команда регбистов-то, слышал, нет такое? Да. Они 70 дней жили без еды, они начали трупы жрать, потому что они замороженные трупы начали есть, чтобы выжить. И церковь их, как сказать, ну, поняла, как говорится, и сказала, там суд, это все, люди начали, говорит, а что, говорит, это все нормально. Родных только, у кого там сестра, там мать, вот это, родных, говорит, оставили, а мужиков, которые чужие, всех сразу съели, там, поели.
а тут собака. Тут голод не тетка, это выживание, будешь с голоду умирать, съешь не только собаку, мне кажется, и все. Ну, не знаю, не буду. Не дай бог, конечно, такой ситуации. Ну, людей эти, скажу, видишь, то есть ты читал. Ты же к коню не мог привыкнуть так долго. В Якутии конина, это, знаешь, распространенный деликатес. Я раз попробовал, все. Теперь Еще раз говорю. теперь для меня это Ну, не вкуснейшее держат, мясо. как у нас корова, они Они коней рыбу, на запах рыбу держат. полусырую едят постоянно. Рыбу-то я, да, я могу в любом состоянии. Ожирением не болеют и как бы здоровые, и живут нормально, неплохо. Рыба, Плохо, да, чем как Кавказ мне наш. говорят, ты фосфором еще не светишься, за чего я буду с фосфором? Я могу ее, вечером она мне соленая, вот уху, допустим, могу с удовольствием, ну каждый раз уху тоже варить не будешь, а вечером это у меня как традиция уже, картошечка и рыба, все, мне никакого ужина другого не надо. Да. С тем расчетом что-то тоспот называется, что давайте Да. за эти. Завтра надо утки сварить на обед. Обязательно. На Где? рыбалке еще не ели. Пашка. Пашка, и уж там? Абу. А, не налили? Вон там не налили. Нет, не приятно. А, неприятно тебе? Ну, то, что Гена рассказал. Ну, видишь, тебе даже неприятно, жителю в деревне, вообще в тайге. А представляешь, как людям сейчас, Нормально. которые сейчас слушают этот разговор, блин, я думаю, Было да. такое. Да, было такое. я не И спорю. меня все лето главные там охотники, продай собаку, продай. Я говорю, собака не продается. Говорю, она как, ну, мой друг там, тудым-сюдым. Я был холостой тогда, ни жены, ни детей, никого не было. Для меня она была все. Ну, да. Также потом у меня была немецкая овчарка, тоже самое, она рядом жила. Ну, собак много не было, но 2 овчарки было, лайки пару штук. Одна чумка умерла рано, там пару лет буквально пожила. Одну КамАЗ задавил, свояк за грибами поехал на велосипеде, она перебежала. Они мало пожили, как бы, по пару лет где-то пожили. И вот Туман сейчас вот, молодой пес. Какой бы он глупый не был, но он мой. Так же, как и Бим у меня вот вырос. Ладно, будем. Ну, тоже с собаками не везет. И больше не завожу. Я здесь Геннадьевич на рыбалку, если в одного Одну из здесь, задавили, бери собаку. другую бревном придавили, Сколько третью медведей, волки съели. Как ты правильно говоришь, он хоть лай подаст. Ты хоть проснешься в палатке, понимаешь? Это тут, блин, тут реально очень много медведей. Есть уши. Ну, не только лай подаст, он отвлечет, он Да. будет медведь на него кидаться, допустим, он если даже и убегать будет, он все равно как бы... А вдруг у него храбрость проснется, он гавкать будет. Мы же не знаем, мы же не встречали его. Ты вот, Паша, 1 на 1 с медведем встречался? Я? Да. Встречался 1 на 1 медведем, вот так, чтобы Встречался 2 раза. с ружьем или без? Один раз 28 калибр был. 28-й? Да. С пулей, с дробью? Ну, дробь был. Дробь, да? А второй раз? Второй раз у меня, как говорится, картечь. Но медведь убегал или стоял напротив? Убегал. Нападал? А оно, как говорится, а мне попер. А тебя попер? Твои действия? Стрелял, а он, как говорится, от меня убежал. Ну, убежал потом от выстрела, да? Вот ты стрелял, да, получается? А ты на поражение, да, стрелял его? По нему? А я вот испугался. Я привык до того, что у меня медведи все от меня бегут. Ну, как встречи, ну много-немного, но раз, скажем, 7-8 я с ними встречался, да? Или там, услышишь, так, куст там, по кустам прошуршало, пробежало. Или там след рядом ходит там, а наяву там видел, или там на дороге, ну, больше даже, раз, наверное, 12. На дороге, тем более, много раз видел я их. А тут пошел за подранком, ну, подстрелил птицу, гулгарку. Она взлетела и пикирует, и на бор ушла. Беломошник такой. Я пошел, взял патронтаж
И наготове иду с дробовыми патронами, думаю, сейчас если поднимется. Бывает так, что подранок падает, а потом опять поднимается, опять улетает. И думаю, чтобы в лед там щелк-щелк, у меня двухстволковая вертикалка была, думаю, добить. Иду, о плохом ничем не думаю. Представляешь, метров 30, не больше было, метров 30. Наблюдаю такую картину. Стоит здоровенная мамаша, медведица. Ну, я так думал просто, что это медведица. И держит в руках эту глухарку. Держит в руках глухарку, и вот такие вот глаза, на меня вот такие круглые черные глаза, на меня смотрит. Я такой, ёшкинка, что делать? Но прежде чем я что-то успел подумать, у меня вот машинально вот это все щелк, и вот так вот уже. То есть я открываю патроны, патроны падают дробовые, пулевые с патронташа с правой стороны выставляю, сую пулевые, 2 пули уже здесь, и ствол закрытый. На это ушло секунда где-то, максимум 1,5. Все, это руки сделали, потом голова начала думать. Он уже меня на прицеле, все, вот так я стою, держу в шею, грудь, так шею крою, она стоит так полусидя, вот эту глухарку ждет, прижала уже, и все, так 30. Все, я спокоен, она у меня на прицеле. Мне она не нужна, я так про себя думаю. Зачем мне стрелять? А вдруг не попаду, вдруг подранок порвет как тузик грелку, очень большая туша, потому что здоровенная туша такая, глыба. Потихонечку думаю, шаг за шагом. Ты меня не трогай, я тебя не трогаю. Все молча, без крика, без ничего. И знаешь, до сих пор не могу понять, почему я нагнулся и поднял 2 дробовых патрона, которых я уронил. Но это или шок, или что-то такое, вот, да? Что эти 2 патрона? Лишнее движение. Нет, я в глаза смотрю, поднял патроны, сунул в плащ. И только после этого тихонько пошел. Назад. Так, посмотрю, куда наступить, чтобы не споткнуться никуда. Реальный страх был вот тогда. Ну что, давай помаленько еще. И Паша, наверное, что, будешь домой идти? А надо домой, да, здесь место, плацкарт. Это нет. Давай покушай. Все, устал? Опять тебе нести надо или сам дойдешь? Сам. Пашка, Да, ты всё. уезжаешь, конечно, вообще слышишь, как это, блядь. Давай, Паша, это тогда мы тебе нальем бутылочку, и ты дома выпьешь, но как придешь, хорошо? Хорошо? Чтобы смог дойти. А то упадешь, не дай бог, замерзнуть, не замерзнуть, но комаров тьма. Прикинь, всю кровь твою выпьют. Как ты завтра будешь рыбу... И всю деревню напоишь потом, блядь, комарами, блядь, пьяными. Ты сегодня так говоришь, мою лысину жрут. А прикинь, ты упадешь. Они так налетят на тебя, что... Ладно, что, давай, Паш, на пасашок, на ход ноги и там все такое. Что Пашка устаешь, и натуре так как-то этот... А вот что он толком не питается у него это, да? Что ты дома кушаешь, Паш? Картошку? По-любому шашлыки не ешь, наверное, да? Скажи, откуда шашлыки? Ну, рыбки сваришь, что поймаешь, да? Рыба. Ну, уток сейчас не сезон еще. Или все уже, охота открыта? Засмущался, что-то видал. Павел Иванович, да, ты? Павел Иванович? Или не Иванович? Да, Пашка, слышишь, мы столько с тобой 5 минут разговаривали, а ты что-то уже все спать хочешь уже. Или ты с нами говорить не хочешь вообще? А, Паш? Павел Иванович, и такая хитрая улыбка, да? Эти глаза напротив. Ладно. Просто человек устал, ну ничего страшного, что теперь. Бывает. С утра до вечера работал, нибудь, да? Скоро урожай. Павел Иванович, поручик Голицын, Павел Иванович, Корнета Валенский, Павел Иванович, налейте вина. А где-то уж кони проносятся к яру. Ну что ж, загрустили, мой юный корнет, а в комнатах наших сидят комиссары, и девочек наших ведут в кабинет. И в комнатах наших
Сидят комиссары и девочек наших ведут в кабинет. Ну что, Паш, на подсосок? Или еще посидим? Может, давай карты поиграем? Пора. Павел Иванович, смотри, да, пока рыбу чистили, все, бодренький был, да? Угу. Только его в тепле разморило, наверное, точно. Так зашли, вот я же с ним все, ну, смеюсь, играем, что-то туда-сюда. Все такое, приезжаю уже в гости. А то что-то хоп, и резко Пашки нету. Да. Паш, а как же в гости? Как же гости? Ладно, давайте. Друзья, ваш топарь. Блин, так непривычно, когда не вижу обратную сторону. Собаки. Все, да, Пашки? Бабник выступает. Ну да. Да, точно так и было, 100% Пашка. Вот так вот, друзья, деревни устают. Это мы, рыбаки, ничего не делаем, только рыбу ловим, чистим, солим. И больше ничего не делаем. Шашлыки жарим. Народ трудится. Да, Паш? Работает в поте лица. Деревенская жизнь — это не сахар, да, Павел? Сависбур. Сависбур — это очень хорошо. А, все хорошо, все хорошо. Гармонист устал, запинаться стал. Налейте 100 грамм, он сыграет еще вам. Как-то вот так вот и живем, друзья. Ладно, ловим рыбу, чистим рыбу, солим. По большому счету вот это все и называется рыбалка. Это сейчас кажется все так. Где-то устаешь, где-то не доедаешь. Ну, не доедаешь, это я не то сказал. Переедаешь, это точно правильнее будет сказано. Где-то не досыпаешь, может быть, да, там. Так как ночи еще не очень короткие. Хотя мы сегодня поспали нормально, все, выспались. Вот это, одним словом, называется вот эта рыбалка. Не то, что рыбалка вот, да, закинул, поднял, закинул, поднял. На день, на ночь. Да. Это рыбалка, ну вот это вот. А это вот жизнь немножко... У каждого есть семья, у каждого есть дети, у каждого есть супруга, у каждого своя жизнь. И немного вот так забыться на недельку, допустим, и уйти, это как, ну, типа отпуска, что-то такое получается. Да. И жить вот совершенно другой жизнью, да, получается? Вот это подметить, да. Да. И в итоге... Даже хотя, слышишь, в нормальных условиях, я тебе скажу еще. Да. И потом приезжаешь, ты уже потом ближе, ну, уже по дороге домой, ты уже чувствуешь, как ты, да, скучаешь, как ты встретишь, допустим, супругу, детей, там, как обнимаешь, уже готовишься к встрече, уже надо. Надо, обязательно надо немного. Каждый день дома не то, что надоедаешь, но не то, что привыкаешь, но можно, конечно, жить, но все-таки вот нужны такие выезды, обязательно. У меня, правда, такие выезды получаются почаще и побольше, на 3, на 4, дома 3-4, 3 на 4, да, у тебя то же самое, в принципе. Ты такой же бродяга, как я, постоянно, вот я смотрю, ты, ну, вот видишь, чаще получаешься у тебя семейные выезды, вот, допустим, взял супругу, да. Тебе совершенно что же вывозить? У меня так не получается. С Ромкой-то я постоянно, а с Генкой не получится. Ладно, что? Генкой. Ну, я понял, да. Ладно, что это такое? Опять 25 по крапиве. По крапиве пройдемся. Сашка, Дорогу все, уже да. знаем. Давайте, друзья, домой. Завтра встречаемся, завтра будет у нас новый день, 4-й день рыбалки. И дай бог, чтобы он был не хуже, чем сегодняшний. Дай бог, что трофейных. Сегодня уже микро, ну как микро, можно сказать, полторашечка железная была там уже все. Завтра, надеемся, будет больше. Все. А пока провожаем Пашу домой, коренного жителя, и ложимся спать, отдыхать и все такое. Все, до завтра.